Autonomiczna Republika Góry Atos znajduje się na półwyspie Chalkidiki nad Morzem Egejskim. Niemal 400 km kwadratowych malowniczego, górzystego terenu, porośniętego śródziemnomorską roślinnością. Niesamowite miejsce, słuchajcie. Pierwszy raz znajduję się w tak przesyconym głęboką wiarą miejscu. Półwysep Afon z jego górą Atos, która wznosi się na wysokość 2033 metrów nad poziom morza. Znajdują się tutaj wyłącznie budowle sakralne, m.in. 20 monastyrów i kilkaset pustelni, a zamieszkuje je na stałe około 2000 mnichów. To ważny ośrodek kulturowy i religijny Kościoła Wschodniego. Mnisi pochodzą z wielu krajów – Grecji, Serbii, Rosji, Bułgarii, Niemiec. Zajmują się nie tylko modlitwami, ale także uprawą ogrodów, winorośli i drzew oliwnych. Zajmują się także pszczelarstwem. I właśnie z powodu pszczół znaleźliśmy się tutaj. Mamy misję postawienia tutejszej pasieki na nogi. Będziemy pracować ramię w ramię z ojcem Serafimem, na którego zaproszenie tutaj jesteśmy. My spojrzymy sosnowe golki gdzieś. Aha, tylko? Ty znasz taki... Da, bierzo. Naczynałem, zażygałem i potem daję to, oto pół dnia robotaję. Będziemy działać transfer z drewnianych uliw. Plastmasowe. Самое важное, чтобы пчелы уже летали в этом месте, где они будут потом жить. Маленькая семья. Улей даем. Видишь, на соседа в этом месте даем новый уль, да? Отец Серафин сказывает, что он первый пчеловод с такими улями на Афоне. Эта традиция встретилась с 21 веком. Это хороший пчеловод, который это продал, что он думал, что пчелам надо, чтобы было тепло. В этом люле уже теплая стена. Не нужно этого. Ну, сделали мы трансфер 5 семей. Но нам нужно сделать порядок. Я делаю порядок, а вы чай сделаете, да? Час на перерыв. Отец Серафим запарил właśnie чисток с поземком. Mam okazję skosztować tutejszych specjałów. To osobiście przez niego wypieczony chleb słodowy i słynny miód kasztanowy. Zaczęłam wam to pczelowodztwo. No, ja zaczęłam. To ciężka robota. No to wyznajecie, ja robotaję za po to, żeby Mercedesa pokupić, da? No pczoły, oni dla monachów dają taki przykład dyscypliny i takiej organizowaności, trudolubia. No, wszyscy dobrodzieci w jednym. I ty zrazu możesz się to widzieć. Учиться у пчел, и много чего можно поучиться. Иногда приходишь просто к пчелам и смотришь, как вот они летают, как они вот между собой разговаривают, как они жизнь свою устраивают, какое у них послушание. В Австрии, потому что 20-30 лет назад тому у каждого хозяина были пчелы, не? Это иерархия внизу, да? Да, он так думает. Но здесь, как в каждой газете написано, что пчелы такие важные, да? Ja idę znowu wyż, tak? A skażcie mi, a w waszej hierarchii tu na Afonie jak wy stoicie? Pszczelowód to mnogo roboty. Da. Поэтому не каждый, многие не хотят. Тут как краник открыл, весь год мед льется. Ага, да, тут да. Делать ничего не надо фактически. Да, ты да. Можешь вообще не смотреть за пчелами, они сами будут собирать. Только приходи и скачивай. Но люди многие, ну вот в Греции, например, тут не очень любят работать. А пыльцу вообще не собирают, потому что это надо каждый день приходить, ставить ловушки, проверять их. Только вот редко кто собирает единицы. Półwysep Atos leży w strefie klimatu podzwrotnikowego śródziemnomorskiego. To długie, suche i gorące lato, ale też łagodna i wilgotna zima. Dzięki temu tutaj zawsze jest zielono. Jest koniec marca, tutaj kwitnie już tyle roślin. Ciekaw jestem, czy z tego również pszczoły mają pożytek. Скажите мне, пожалуйста, а это эти цветы тоже для пчел хорошие? Да, да, это вот сейчас начинают собирать, из них собирают как раз мед. Они через, вот буквально через 2 недели, они превратятся в такие громадные желтые шары. Все будет в желтых цветах и быстро очень отцветают, буквально за неделю. А вот дерево все в цвету. Отгадайте, что это за дерево? Вы его знаете очень хорошо. Yes.
Znam to. Знакомый jakoś. Запах, да. Что это есть? Для этого нужно листочек немножко помять. А, лаур. И вот это весь лес верхний, это лавровый лес. Один лавр. И здесь огромный сбор пыльцы будет, если вот... А я думаю, что мед тоже. Мед может быть немножко. Да. В основном пыльца. Что это? Это как раз то, из чего мы пили травный чай. Это растение называется ладанья по-гречески, а по-русски ладанник. Взяток пыльцы из него основной. Самый большой взяток это вот с этого растения, потому что цвести он будет долго, почти больше месяца. И весь месяц собирают пыльцу просто вот килограммами. Прогнозowanie spadzi w moim rejonie to jest bardzo ważna rzecz. Jestem zaszokowany. Krople tego miodu na sośnie jest przecież 20 marca. Tutaj po prostu spadziuje cały rok. Niesamowite to jest. A ty, Serafim, to miód. To jest tlia żyje na liściach i перерабатывает, если влага в воздухе, если влажно после дождя или роса по ночам, то начинается вот эта интенсивная разработка меда, и эта вот сахарная вата, она падает прям как снег с дерева, и прям капает капли сиропа. Ага. И пчелы с радостью его собирают, очень быстро перерабатывают, получается такой мед, он очень сладкий, в нем много сахара, он быстро сахарится, буквально 2 недели он уже сахарится. Słodkie. Naprawdę słodkie. I tam wyżę tylko kasztan, da? Вот вся эта полоса без листьев, деревьев, это чистый каштановый лес, без вкраплений. Люди покупают этот каштан, типичный. Он целебный мед и очень вкусный. В нем нет сахара, и он для диабетиков подходит. Очень необычный мед. Первое дерево, которое тоже у меня есть. Да, да. Это у нас черешня, и весь Кориес – это огромные сады. Вишневые, черешневые, яблоневые. Сейчас, вот с начала марта, они начинают расцветать, и здесь огромный взяток меда. Здесь начнем работать еще 5 семей, и потом будем тоже трансферовать до этих желтых улей, чтобы было так все в евростандарте. Оказалось в этой родине, что есть родина безматочна. С иной родины додаліśmy пластер червю. Постараемся się uratować tą rodzinę, dodając matkę. Matki znakujemy, przyklejając opalitki na ich grzbietach. Konkretny kolor przyporządkowany jest do danego roku. System ten opiera się na 5 kolorach. Jest czytelny i popularny na całym świecie. Do przyklejania opalitki używamy nietoksycznego kleju, na przykład szelaku. Cała procedura znakowania wymaga tyleż skupienia i delikatności, co wprawy. Nie chcemy przecież matki uszkodzić. Nie możemy też pozwolić jej odlecieć. Numer 100, to było 100 kg mieda przyniosła. Работа с матками наиболее интересной мне показалась, потому что мы так мало работаем с матками. Это довольно-таки сложная, квалифицированная работа, требует опыта большого. Мы узнали, что вот можно весной просто так менять маток, для нас это вообще было открытие. И такая ревизия весной очень самая важная, чтобы увидеть, какая матка, какая семья и сколько меда, чтобы хватило до первых цветов, да? Три пчелы для спокойности, для внутри тоже, а мед как, самый важный или нет для вас, для всех ну, на фоне? У нас нет, у нас как бы вот именно мы не работаем на результат, да. А мы наоборот просто работаем ради для души. И мы мед его большую часть раздаем и меняем на, там, на вещи, на бензин, на фрукты, на овощи. Он не является как бы вот для нас средством проживания. Много лекарств мы делаем из пыльцы, из прополиса, из подмора всяких. Вот вы не делаете из подмора лекарства? Не, я не знаю. Это причем надо 96% спирт. 96%. Так много спирта, да, как да, пчел, да? Да, да, да. Можно понюхать? Да, да. И потом мы добавляем тоже мед и пыльцу туда, и получается такое лекарство. Одну ложку в день? Не, или... не ложку, пол ложки там, немножко, понемножку. Ага, или немножко. В пищу добавляешь. Июль-август, жара очень сильная, и да. Ничего не дает. И пчелы голодают, им даже надо давать сахар. Июль и август – это просто страшные месяцы для них, потому что воды нету.
и нет вообще ничего еды. Если мед забрать из них весь, то могут даже погибнуть. А потом вот у них с конца августа уже начинается новое цветение, тут солнце уже не такое сильное, и все начинает уже тут и, да, всю зиму. Потом мы можем постоянно, когда начинает цветение меняться, мы переносим пасеку выше, выше, выше. Да? И в конце концов в июне уже на самый верх, где каштан. Я тоже так делаю. Сперва я вниз, к Вене, да? А потом 1100 метров, да? Но то подовый мед там... Вы знаете, а что там собирается? Подовый мед. С чего он? Ела. И то такой очень типичный мед для моей региона в Австрии. Ну и может быть с одной семьи 50 килограммов. В дню вczorajszym próbowaliśmy ratować rodzinę pszczelą przy pomocy matki rezerwowej. No niestety procedura się nie udała, ponieważ tam już okres bezmateczności był dosyć długi. Matka pogibła. Musimy połączyć dwie rodziny, mateczną z bezmateczną, przy pomocy takiego starego triku, tak zwane łączenie na gazetę lub łączenie na papier. Z dwóch semi, jak zrobić jedną? Dajemy bumagę. Pszczoły z tej semi na wierch. Po trzech dni można dać czerw do czerwia. Bardzo ważne, żeby candy оборот zakończyła. Taki też bywa w pasieki, że nie wszystko работает 100%. Da. Przywieźliśmy w prezencie na Afon urządzenie, które jest niezwykle istotne, jeżeli chodzi o ocenę jakości miodu, to jest refraktometr. Хороший miód to taki, w którym nie больше jak 20% wody. Самый важный, чтобы температура инструмента была taka sama, jak мёда. Сколько? 16. Это хороший мёд. Мы благодарим Яцека за уроки. Было очень интересно. Узнали много нового и теперь будем применять это в нашей практике. Впервые мы видим такого пчеловода профессионального. Мы еще никогда такого не видели. Для нас это такое чудо небольшое.